Нашей клиентке 86 лет. Будем ей помогать. Надо решить проблему. Ногти очень сильно длинные. Конечно, возможность самостоятельно одеться, носить обувь и так далее становится все меньше. И в первую очередь состояние таких ногтей – это состояние вопроса дискомфорта клиента. То есть понятно, что они желтые. Я вижу, что они вообще очень не совсем так, они, выглядят, как должны выглядеть ногти, но тут вопрос совсем в другом. Наша основная задача как специалистов помочь человеку с тем, чтобы теперь можно было беспрепятственно одевать носочки, передвигаться, гулять и так далее. Поэтому будем избавляться от всего старого и ненужного. И способ на самом деле достаточно простой. Мы будем убирать все, что отросло. Конечно, уберем прежде всего избыточную длину, который выходит за все границы вправо, влево, сверху, снизу, со всех возможных и невозможных сторон. И дальше будем спиливать то, что мы не сможем срезать кусачками. Тут, между прочим, у нас инструменты будут использоваться просто поочередно. Здесь нет никаких прям конкретных правил работы с такими ногтями. Задача просто убрать лишнее. В данном случае мы используем твердосплавную фрезу шар, и, как видите, она достаточно большая, то есть такой здорового диаметра шарик. Какого конкретно не скажу. Кто смотрит меня давно, знает, что у меня проблемы с определением на глаз этих диаметров, и вообще я не считаю нужным это запоминать. Шарик достаточно большой, потому что и объем старой ногтевой пластины у нас тоже получается большой, поэтому и мы убираем. Именно круглой формой твердосплава легче всего, по крайней мере, на мой взгляд, исходя из моего опыта, спилить старую такую большое количество ногтевой пластины. Но кто-то вполне себе успешно справляется обычной твердосплавной фрезой, которые выполняют, например, снятие материала, либо керамической. По большому счету разницы нет, вопрос только в том, кому что удобнее. Моя фреза имеет красно-синюю насечку, но в плане ТВС я могу сказать, что именно что касаемо шарика, то здесь даже, наверное, не в насечке вопрос. Конкретно этот биотековский шар, он имеет такой очень грубый абразив, и, как видите, ногти снимает такой очень крупной, большой стружкой. Вообще это хорошо, потому что то, что мелкое засасывается в фобланк, в вытяжку, которая наверху стоит, тут видите, пыль вверх улетает, а то, что крупное, оно просто опадает, и потом мы это все убираем с помощью, например, того же самого спрея. Мне частенько пишут, что настоящий подолог не может работать тем же самым стронгом или аппаратом без спрея. Вообще, как у вас там так? У нас там все нормально, потому что мы, например, используем фобланки, и нас все устраивает. Я, например, не вижу смысла по 300 тысяч профаппараты такие покупать, которые со спреями, со всеми этими штуками. Там потом проблемно эти мешочки доставать. Там, кстати, недавно вообще была такая история, что мешки перестали привозить. Благо там потом наши ребята, я знаю одну фирму, которая все-таки их сделала, но тем не менее, один такой мешок, знаете, стоит практически как крыло самолета. Ладно, это я так о наболевшем, о нашем мастерском, о расходниках. В общем, что я хочу сказать, что мы прекрасно справляемся с помощью верхней вытяжки от фобланков и обычных аппаратов. Обычно мы работаем на Dr. Alex, но в данном случае вы, кстати, наблюдаете на секундочку работу с курса. Здесь снимала ученица, это отработка на нашем обучении. Потому, собственно говоря, и стоит аппарат Stronг. Кто узнал по синей ручке, тот узнал. И не нужно падать в обмороки от того, что такое непрофессиональное оборудование. Во-первых, это ученический класс, и там вполне возможно, что будут какие-то нарушения, ручки роняют и так далее. А его из серии просто банально не жалко. В подокабинете работаем на Dr. Alex. В общем, здесь у нас уже зачистка завершена, модель более чем счастлива, сейчас жить ей будет намного легче, ходить будет удобнее и больше ничего не будет задевать. Ведь такие огромные ногти, они еще в быту мешают не только тем, что ты не можешь пользоваться обувью и ногами, а именно тем, что, используя чулочно-носочные изделия, конечно, люди сталкиваются с очень неприятными ощущениями ввиду просто постоянного их задевания. А от себя еще хочу добавить маленькую сноску. У нас достаточно часто проходит обучение. Мы находимся в городе Казани, и если вдруг у вас есть такие серьезные проблемы, то мы очень рады будем вас видеть в качестве модели у нас на курсе. Поэтому пишите в комментариях, если интересно, как к нам попасть. А пальчики получились такие. Я считаю, что отработка просто прекрасная.